Жил на свете рыбак. Был он так беден, что ему с женой и детишками только тогда удавалось поесть, хоть и не досыта, когда попадалась какая-нибудь рыбешка. Отправился он однажды на рыбную ловлю, закинул сети, вдруг появляется из воды огромная птица и шипит: «Найдешь, не губи». Стал рыбак сети вытягивать, тянет, тянет, а они тяжелы что-то. Вытащил, и вдруг выкатываются из сетей в лодку 3 больших яйца. Рыбак вернулся на берег, яйца взял, а придя домой, положил их на печку. Хотела жена хоть одно яйцо голодным ребятишкам сварить, но муж не дал. Не нашла, не губи. Поворчала жена, пошумела и успокоилась. На другой день рыбак снова на ловлю пошел. Снова из воды огромная птица появилась и хриплым голосом крикнула: «Найдешь, не губи». Снова сети 3 больших яйца вытащили. Рыбак на берег вышел, яйца домой отнес, положил к тем 3 на печку. Жена опять просит, чтоб позволил хоть одно сварить, но он не дает. Тут она на него накинулась. «Ах ты, нищий оборванец! Не видишь, что мы с голоду помираем? Лучше бы рыбу носил». «Эх, гром да к ночи!» — покричала баба и угомонилась. Пошел рыбак в 3-й раз на рыбную ловлю. Только сети закинул, снова выскакивает та же самая птица и кричит: «Найдешь, не губи». И на этот раз он 3 большущих яйца вытащил. Положил их в лодку, а потом отнес домой и отправил к остальным на печь. Едва уместились. Жена не выдержала, криком кричит. Пришлось рыбаку от греха подальше в 4-й раз на рыбную ловлю отправиться. Закинул он сети, сидит, ждет. Недолго пришлось сидеть. Опять поднялась из воды огромная птица и закричала: «Найдешь, не губи». И снова притащили его сети 3 большущих яйца, да и разорвались от их тяжести. Приплыл рыбак к берегу, взял яйца и к остальным на печь положил. Едва уместились. Жена его бранит, даже заболела от злости. Яйца всю печь загромоздили, а детям есть нечего. Вдруг начали яйца с треском лопаться. Лопнуло одно, выскочил из него парень. Из себя молодец, до того хорош, любо-дорого поглядеть. Лопнуло второе, из него такой же молодец выскакивает. Одно за другим все 12 лопнули, а из последнего, из 12-го, самый красивый паренек вышел. Встали они в ряд перед рыбаком и гаркнули: «Накорми, напои, коли на белый свет принес». У жены от изумления вся хворь прошла, и давай она снова мужа бранить, да с кулаками кидаться. «Своих голодных детей, что ли, мало? Пускай эти новые хоть самого его живьем съедят, а кормить их она не станет». Подрались муж с женой. «Ну, угомонитесь», — молвили добрые молодцы. «Чего вам из-за нас зря браниться? Нам здесь у вас делать нечего. Послушайтесь лучше нашего совета. Отведите нас к королю, да определите на службу. Вам это на пользу пойдет». Сказано, сделано. Рыбак отвел парней в замок и выстроил их перед королем. Королю добрые молодцы по душе пришлись. Еще бы, удальцы 1 к 1, ровные, как дубочки, а самый младший лучше всех. Взял король их на службу, а рыбака щедро наградил. Послал король молодцев большой луг косить.
Да вот недолго, что за день накосят и в стога соберут, то за ночь нечистая сила разбросает. Уж как они сторожили, да так никого и не поймали. Не может самый младший больше разбой терпеть. Уселся под сток, сам решил сторожить. Ночью примчались 12 коней и прямо к сену. Вот-вот раскидают. Наш молодец на них было с косой пошел, но тут говорит ему самый меньший конек: «Не гони нас, какой тебе от этого прок? Лучше накорми досыта, ведь нам на работу идти. А теперь буди братьев и вели нас седлать. Сам же меня выбирай, да на меня садись». Разбудил парень братьев, все они вскочили на коней и поутру же грацевали перед королем на гордых конях. «Ох и вовремя ж!» — обрадовался король, ведь война началась. А это на него соседний король войной пошел, потому что не захотел он ему свою дочку в жены отдавать. Явились братья на войну, а соседний король возьми да отхлещи их волшебным прутиком. Они в тот же миг и окаменели. Только младший не окаменел, а ослаб и без памяти свалился. Пришел он в себя, а вокруг все мертво. Говорит ему крылатый конек: «Садись на меня верхом, да попроворней». Соседний король вот-вот к принцессе явится, станет просить, чтоб за него вышла. Нам надобно туда раньше его прискакать. Вскочил наш молодец на своего коня и, сами понимаете, явился к принцессе раньше того короля. Но чужой король следом за ним примчался и давай принцессу уговаривать, чтоб за него шла, потому что на войне он всех добрых молодцев перебил до единого. «Ну и все», — говорит ему принцесса, — «один молодец уже здесь, прежде тебя прискакал. Я же за того замуж пойду, кто принесет из стеклянного замка мое подвенечное платье, а оно там в сундуке лежит». Тот король в стеклянный замок ехать отказался. Зачем, когда принцесса ему и без того платье нравится? А младший из 12 пошел к своему коньку и рассказал, что да как. «Садись мне на спину, оглянуться не успеешь, мигом обернемся». Вскочил молодец на своего коня и помчался. Прилетают они к стеклянному замку. Конек парню и говорит: «Вот мы и на месте. Только к ведьме тебе одному идти придется. Мужайся, а когда сундучок заработаешь, возвращайся ко мне. Я здесь на лугу пастись буду». Пошел молодец в замок к ведьме, просит, чтоб отдала ему сундучок, в котором принцесса свое подвенечное платье хранит. «Ладно, отдам, но не даром», — говорит ведьма. «Тебе известно, что ты должен его заработать». «Что ж, я работы не боюсь», — отвечает молодец. «Говорите, что это за работа?» «До вечера никакой», — говорит ведьма, «а утром придется объезжать моего вороного коня. Поглядим, усидишь ли ты на нем?» Стал наш молодец под вечер вокруг замка прогуливаться. Видит, борзая между двух деревьев застряла, никак не выберется. Помог ей парень, и обрадованная борзая прочь помчалась. Только крикнуть успела: «Коли туго придется, подумай обо мне, я тут же объявлюсь». Утром вывела старуха из конюшни вороного коня. Вскочил на него наш молодец. Сначала конь помаленьку да полегоньку скакал, а потом все быстрее да быстрее. Вот уже мчится стрелой. И унес он нашего молодца в чисто поле. Держится парень в стременах и узду из рук не выпускает. Вдруг
Конь вороной под ним в зайца превратился и бросился в кусты. Наш молодец поскорее о борзой подумал, и вовремя, не то бы ему этого зайца не видать. Только подумал, а борзая уже зайца поймала, за ухо схватила и к нему притащила. Заяц тут же конем обернулся, и наш молодец помаленьку, полегоньку добрался до замка. «Вот тебе конь, отдавай сундучок», — говорит он ведьме. «Ишь ты, больно скорый», — отвечает она. «Завтра будешь моего серого коня объезжать. Приведешь обратно, значит, ты молодец, удалец». Вечером стал наш парень вокруг замка прогуливаться. Видит, орел в селок попался. Он его отпустил. Орел взлетел и кричит: «Подумай обо мне, когда туго придется, я тут же на помощь явлюсь». Утром выводит старуха серого коня. Тот ушами шевелит, копытом бьет. Молодец сел на него, и тот вскачь пустился. Из ворот вылетел, словно на крыльях, и чем дальше они мчатся, тем выше забираются. Вдруг серый конь птицей обернулся. Молодец на земле стоит. Еще и про орла подумать не успел, а птица уже в облака взвилась. Тут он вспомнил про орла, прилетел он, птицу схватил и молодцу в когтях принес. Птица конем обернулась, и наш молодец спокойно вернулся в замок. «Получай коня, отдавай сундучок», — говорит он старухе. «Ишь, чего захотел», — отвечает та. «Завтра станешь моего белого коня объезжать. Коли и этого обратно приведешь, тогда уж я тебе сундучок непременно отдам». После работы гуляет наш молодец возле замка и выходит к пруду. Видит, на берегу рыба бьется, мечется, не может назад в воду попасть. Взял он ее и в воду пустил. Рыба ему и говорит: «Когда тебе плохо будет, подумай обо мне, я тут же приплыву на помощь». Утром выводит старуха белого коня. Тот на дыбы встает, копытами бьет. Вскочил молодец на коня, а конь из ворот выскочил и прямо к пруду понесся. Не заметил наш молодец, как на берегу очутился. Вдруг из-под него утка вылетела, поплыла на другой берег и скрылась с глаз. А он на земле стоит. Молодец про рыбу вспомнил, а она тут как тут. «Ну, — говорит, — где ж твой конь?» «То-то и оно, дорогая рыбка, исчез где-то в пруду». Собрала рыбу всю рыбью мелочь, поискали они утку и нашли, ухватили за ноги, чтобы улететь не смогла, и приплыли с ней к берегу. Только молодец до нее дотронулся, она тут же конем обернулась. Он на коня взобрался, и они потихонечку поехали в замок. Старая ведьма чуть от злости не лопнула. Приняла от него коня и повела в хлев. Молодец за ней следом. А ведьма хватает помело и давай своих дочерей охаживать. «Разве так его удержишь? Негодницы вы, бездельницы!» Ведь это были ее родные дочери, и умели они в животных превращаться. Вернулась ведьма домой. От злости, как индюшка, надулась. Что-то себе под нос бормочет. Но сундучок все-таки отдала. Наш молодец разыскал на лугу своего крылатого конька и благополучно добрался до дому. Поставил сундучок перед принцессой, а она говорит: «А где ключик? Я за того замуж пойду, кто мне ключ принесет». Чужой король опять с места не трогается, а наш молодец к своему крылатому коньку бежит. «Придется нам, дорогой конек, за ключиком ехать». «Поехали», — отвечает конек, — «только на этот раз без короля, а вернее
Без его волшебного прутика нам не обойтись. Ключ тот находится у огромного медведя в пасти, и надо сперва медведя прутом хлестануть, чтобы он окаменел. Ступай, зови с собой короля, или прутик у него возьми. Пошел наш молодец к королю, зовет либо вместе ехать, либо прутик дать. А король ехать не желает, желает возле принцессы сидеть. К чему, мол, себя утомлять? Выхватил наш молодец у него прут из рук и помчался на своем коньке прямо к тем скалам, где медведище спрятался. Медведь на задние лапы встал, вот-вот парня разорвет. Хлестнул его парень прутиком, медведь на месте окаменел, ключ и выпал из его пасти. Взял парень ключ и поспешил с ним обратно к королевской дочери. Чужой король спорит, говорит, что принцесса за него пойти должна, ведь без его прутика не видать бы им ключика. А наш молодец не соглашается, говорит, что он сундук и ключ принес. Зря спорите, разнимает их принцесса. Прежде надо сундучок отворить. Отворили сундучок, а там меч лежит. «Вот!» — вскричала принцесса. «Я про него еще раньше знала. Кому я дорога, пускай велит тем мечом себе голову с плеч снести. Чья голова оживет, за того я и пойду». Оба согласие дали, и обоим снесли головы. Наш молодец тут же ожил, а чужому королю не повезло. Пошел молодец к своему коньку, благодарит за верную службу. «Признаешь, что я тебе верой и правдой служил?» «Признаю. Тогда и ты мне помоги. Отруби мне голову этим мечом, а потом достань из-под моего седла прутик. Ступай на поле боя и своих братьев тем прутиком отхлещи, и тогда они оживут». Не хотелось нашему молодцу, своему верному коню, голову рубить, да пришлось. Срубил, и вдруг из коня вылетела прекрасная голубка. Потом достал молодец из-под седла прутик, пошел на поле боя, отхлестал своих братьев, увидал, что они ожили. И по всему войску прутом прошелся, ожили и солдаты. И вместе с войском вернулся домой к принцессе. Стала принцесса его женой, а войско с тех пор служило ему верой и правдой.